В официальном сервисном центре Дочь Механика на ремонте находится электронная плата управления, модуль от стиральной машины Индезит. Модель данной стиральной машины Висел 105. Сейчас мастер перепаяет данную плату, восстановит ее работоспособность. Плату проверим на стенде. На все работы и запчасти предоставим гарантию. Если у вас есть необходимость диагностики, обслуживания, ремонте бытовой техники, стиральных машин, если при ремонте необходим какое-то восстановление электроники, то официальный сервисный центр Дочь Механика выполнит полный спектр услуг и на все работы и запчасти предоставит гарантию от официального сервисного центра Дочь Механика. Ваша техника может быть обслужена как в Киеве, так и в Киевской области. У вас на дому или у нас в официальном сервисном центре, в ремонтном цеху сервисного центра Дочь Механика.